Да, пока идем. Я уже устала. Неси меня, лесной олень. Вот так вот. Вот так вот, люди. Пройдете часик так и будете еще хуже. А, ой. Сельметия, вас не писит. Разбежавшись, прыгнул со скалы. Все, садись, садись. Все, он поможет. Все, садись, садись, садись. Ноги скрести. Во, все. Все, он говорит, все хорошо. Улетела наша Катя.
Так, размялись. Одевай, одевай. Да, одень. Если хочешь, одень. Возьми спокойно. Садись. Ноги вперед и скрести. Скрести ноги. О, все. Голову наклони. Голову наклони от кабеля. Все. Расслабь руку. Расслабь, просто контролируй. Вау! Блин, на самом деле очень жалко, что я не сняла сама. Очень было страшно и там было облачно очень. Летела в облаках? Да, но я говорю, как Так, и твои эмоции? Понравилось? Да. Классно, спасибо. Хорошо. Я в восторге, честно. Мне прям очень... Я вот тут вот Но с телефоном страшно лететь. Я попробовала отпустить руку. Я даже отпустить мне было страшно. Я вот здесь вот в конце начала отпускать, и меня закрутило, я еле вот этой вот рукой удержалась, я думала, что у меня эта рука сорвется. И потом у меня две сорвалось, я уже две. Мне в следующий раз нужно какой-то телефон. У меня есть дома карабин, почему